офицерский романс. Желтый лист на погоне, или слышно эхо далекой войны, и чужие глаза, и родные ладони, гарнизонные явь, офицерские сны. С 18 лет под военные марши мы служили и жили, и верили в них. Офицерский романс, он для тех, кто постарше. Он для тех, кто случайно остался в живых. Полковой барабан громыхает все глуше, все пронзительней пули над нами жужжат. Слух привык ко всему, не привыкли бы души тех, что Богу и Родине принадлежат. Офицерский романс, одинокие ноты перетянутых струн в ослабевшей стране, замолчать бы навек, но невидимый кто-то подпевает в полголоса там, на войне.